Ужасы рок шествуют по свету во все века. От них всегда дрожат людские потроха. Пору рыцарей Венгрии тайна. Но упорно верили в переселение душ. Бесспорно. Суеверие венгров граничило с нелепостью. Чувствовали и городили нелепицу. Что душа вселяется в разумную оболочку, по всем закоулкам и в самую точку. Лошадь, собаку, ежа, блоху. Благодаря особым обстоятельствам юный барон вел бесстыдный разгул, был вопиющим вероломством он. Неслыханная жестокость, триумф его страстей, рабская покорность от безжалостных когтей. Вот загорелись конюшни замка, как исход. Вся круга присовокупила этот поджог к списку беззаконий и злодеяний барона. Но во время суматохи, вызванной этим происшествием, сам юный вельможа сидел погруженный в глубокое раздумье. В огромной мрачной зале, в верхнем этаже родового дворца. На пышных, выцветших гобеленах, что висели по стенам, модно проступали величественные фигуры крот полена. В них множество прославленных предков хвастаются иерархической своей веткой. Здесь облаченные в горностай епископы и кардиналы, как равные, сидят рядом с властителем монархов. Причиталы накладывают вето на желания земных владык. Ведьм сжигают еретикам, вырывают кадык. Именем наисветлейшего верховного самого папы дерзко обуздывают нечисть, попавшуюся в лапы. Там статные сумрачные князья, как запеченная кровь. Их могучие боевые кони топчут поверженных врагов. Решительное выражение их лиц способно испугать даже тех, кто с крепкими нервами, твою мать. А вот исполненные неги и гибкие, как лебеди, дамы уплывают в прозрачном танце давнего времени. Прислушивался или делал вид. Взгляд его скользнул на гобелене. Конь стоит. На переднем плане точно статуя конь. А в глубине поверженный всадник в огонь. В
пронзенный кинжалом Метцингерштейна, губы искривила дьявольская усмешка, губы искривила дьявольская усмешка. Непреодолимая тревога сковала все его существо. Осознал, что его смутное ощущение естество. Он не спит, подаваясь жаром, а бодрствует. Не оторвать завороженного взгляда от гобелена.